Папа! Пожалуйста! Сердце в конец сдало! Он умирает! Держись, папа, слышишь? Это ты виноват. Каюсь. Хорош, темный. Такой жалкий. Слабый. Я не слабый. Что ты говоришь? Когда ты наконец осознаешь, я из нас двоих сильнее. Потому что я вырос над собой. Из тебя выросло невнятное позорище. Но ничего, скоро про тебя забудут все. И я стану тем Румпельштильскиным, что войдет в историю. Папа, пожалуйста, очнись, очнись, папа, слышишь? Открой глаза! Стой! Еще недавно темным был и я. И я знаю наши маленькие тайны. Трус принял проклятие кинжала. Но я давно уже не он. Ты и да. И малодушному честолюбцу Румпельштильцхену в истории нет места. И твой план? Уболтать меня до смерти? Мой план прост. Убийственно прост. Стой! Хранителей не стало. Ты не вернешься к Бель. Да, я знаю. Как знаю и то, что добрые дела вершатся бескорыстно. Потому что так надо. Сколько можно быть эгоистом? Мое время давно истекло. Что ж, пора узнать, что там за чертой. Нет! Но, постой! Нет! Нет! Сказочки конец. Папа, ты как? Нормально. Боль прошла. Я уж думала, все. Я тоже. Что произошло? Его сердце в тебе. Ты спасен. Прощай, друг.